Воздух пропитан свежестью и дождем. Этот покой невидим и нерушим. Ты же всегда будешь с кем-то идти вдвоем, а приходить один. Просто прими, один. Это не суть, это хаос людских дорог, бурный поток человеческих лучших чувств. Сколько ни бейся, сколько ни падай с ног, каждый другому треск, перезвон и стук. Каждый второй манящий терновый куст. Это не таинство, это поток реки. Всякий, узнавший трепет твоих тревог, маленький остров, с которым вы так далеки. Что не спасают крики и шепот строк? Что не хватает сил, не хватает ног? Не одиночество, просто иди один. И в суматохе хватай за запястье тех, кто не боится тебя и твоих вершин, кто через боль услышит твой звонкий смех, кто на твоих запястьях тоже оставит след. Сердце растет, расширяется день за днем. Боже, откуда у каждого столько сил рвать свои души нежностью и добром, но уходить одним?